Всем привет, с вами я, Хорил ТВ, и сегодня мы будем играть в Майнкрафт. Вот, я сегодня вам покажу парочку таких секретных вещей, которых можно сделать в Майнкрафте. Давайте приступим к первому нашему механизму. Вот, если что, если ставьте лайки под этим видео, вам не сложно, а мне приятно. Для этого механизма, вот, нам нужны вот такие материалы. Гравий, песок, душ, древесина темного дуба, кнопка, 4 люка и 4 таких люка и 2 ведра воды и песок. Все тоже надо. Я потом покажу, для чего надо. Сейчас будем делать телевизор. Так, для этого делаем тут ямку. А тут, короче, ставим 2 дуба. Потом все закрываем люками. Вот ставим 4 люка так. Вот так. А теперь наливаем 2 воды. Ой, блин, не дождался. Ладно, сейчас мы опять нальем. Я, кстати, взял этот песок нужный. А что, он не работает? Я, кажется, не то поставил. Я, кажется, не песок душ я не песок душ поставил. Я тогда перепутал. Ладно, извините за такое неудобство. Ладно, короче. Ставим 2 люка вот так по бокам. А теперь закидываем это чисто песком. Дело. Так, и еще берем остальной песок. Это все нам уже не нужно. Кроме еще этих 2 темных люка. Я их так буду называть. И кнопки. Берем, короче, вот такой песочек. Вот берите сколько вам надо. И смотрите, сколько вам надо песка будет. Вот. Оранжевый не был, сейчас надо чуть подождать, чтобы он там уменьшился. Вот, желтый. Блин, не получается. Тут зеленый. Тут синий. Ну, короче, как вы поняли, такой порядок цветов. Какие вы хотите? Все уменьшится. Красный. И фиолетовый, все. Короче, тут ставим люк, для того, чтобы уменьшилось тут все. Давайте, короче, подождать некоторое время. Вот так делаем, чтобы не так сильно выходило. Поднимаемся, ставим тут люк. Все. И тут кнопочку. Все, наш телевизор готов. Как видите на экранах. Вот если что, пишите в комментариях, как вам телевизор. Переходим к следующим механизмам. У нас будет холодильник. Вот все механизмы, которые нам нужны. Один флаг, вот это, вот это, вот это. Все нам это нужно, как вы видите на экране. Кварцевые блоки и кварцевая ступенька. И там вот, поняли. И, короче, еще беру. Я забыла взять одну штуку. Сейчас я ее найду. Где там она? Блин, это для часов, я ее не вижу нигде. Где-то потерял. А вот, нашел. Вот. Это, короче, все потом. Ой, мне зажалось. Извините за неудобства такие. Вот, ставим тут блок. А потом... Блин, тут как-то будет сильно мешать. Давайте в другом месте. Вот тут давайте блок поставим. Короче, там ставим рельсы. Ой, надо вагонетку взять. Вот, ставим вагонетку сундуком. Вот, ломаем. А зачем я взял кварцевую ступеньку? Зачем она? Ну, я, короче, забыл то, что она не нужна. Ее чисто убираю.
Я просто первый раз такие ролики записываю по механизмам в майне. Вот, так делаем. И остался последний штрих. Берем, короче, это как он называется? Ткацкий столик или как-то станок, точнее. Блин, неудобно на телефоне играть. Короче, вот заходим в него. И делаем, короче, флаг, который нам нужен. Вот, один раз черный используем. Короче, еще нам нужно этот нужный цвет. Короче, и еще делаем так. Подумать. Вот, делаем вот так. А потом это потом еще такой большой блок. А вот нашел. Все готово. Отлично. А теперь приседаем. Ой, блин, не туда попал. Вот. Так у нас все получилось. Такой холодильник. Открываем. Вот тут можно выложить всякие продукты. Вот такой типа у меня обзорчик получился на механизмы. Короче, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и вступайте в мою группу ВКонтакте. Ссылочка будет в описании. Подписывайтесь на мой инстаграм. И всем пока!